Им особый статус, конечно. А что? Надо войну прекратить. Никаких статусов. А что это... это... Такое уже, что нас хочет выкинуть от с Украины, если нам статус дадут. Вот, что это будет. Никаких статусов, никаких выборов, ничего не надо. Необходимо продолжать решать конфликты в ближайшие сроки, потому что ситуация затягивается, ничего не меняется и ситуация в целом в стране только усугубляется. И я думаю, что наша власть тоже не заинтересована в том, чтобы давать какой-то особый статус той территории. Поэтому ну, от нас ничего не зависит. Ждем. С помощью чи чистой дипломатии по-другому быть не может. Открывать военные действия против России мы можем при условии только имея ядерное оружие, потому что иным ин способом ее не победить. Только чистая дипломатия. Не признание ДНР и ЛНР. Это принцип нашего государства. Боже, сохрани только не военное решение, только дипломатическим методом. Но особый статус, я не понимаю этого, особый статус. Потому что я знаю, что там люди хотят в Украину. Я не знаю. Это должны решать местные жители, как они здесь живут. Пускай с этим разбирается наша власть, как бы я так считаю. Вот. Без военных действий, я считаю, дипломатически найти выход. Ну, у каждого свое отношение. Не, никакого об этом и разговора быть не может. Это для сумасшедших разговор. Ну, надо, я думаю, договариваться надо нашим правительству, что это самое, чтобы все договорились обо всем. Это же в интересах народа и всего нашего, нашего Донбасса. Дипломатия, конечно, мирным путем, никакого этого, Вой, никакой войны. Ну, не военным. Я не знаю, но как-то надо договариваться. Да никакого не надо давать особые. Пусть к Украине относятся. Ну, чтобы мирно существовали как-то.